Многие говорят о том, что очень важны изменения к избирательному законодательству в Украине. Как Вы считаете, нужны ли эти изменения и в каком контексте они должны быть? Эти изменения обязательно должны быть в нашем законодательстве, потому что возможность получения прав людьми должно четко быть прописано в любом законодательстве страны. И тот момент, что сейчас очень актуальным стало рассуждение и подача в законодательное поле инициатив, связанные с квотой, а квота – это нормотворческий процесс в законодательном поле, который прописан во многих странах мира, и благодаря ему стали паритетные отношения между мужчинами и женщинами в обществе стали использоваться э, таланты, организационные способности и мужчин и женщин для развития государства. Если э, культурные какие-то аспекты, стереотипы общества э, не способствуют тому, что на уровне организацией не лоббируются данные процессы, то эти процессы надо закрепить с точки зрения законодательства и потом четко отслеживать в действиях политических партий, которые будут брать ответственность за исполнение данного закона в своей деятельности в стране. Женщина которая какой бы балансироваться а. через политические партии. Что бы вы, вы могли сказать про это? Ну, дискриминация начинается с того, что когда люди имеют ранги, имеют должности, они как бы не видят проблемы, связанные с людьми, которые не имеют рангов, не имеют должностей. То, что происходит в нашей стране, это возмущение многих-многих-многих людей на то, чтобы их увидели, почувствовали их проблемы, поняли их и вместе объединяясь, решались эти проблемы. А если же дальше будет продолжаться такая же дискриминация людей, имеющих ранги, имеющих власть, и совершенно будут не учитываться э, интересы чувства и, до... и не оцениваться достоинства каждого человека, живущего в нашей стране, то будут постоянные изменения, постоянная трансформация, и будет насаждаться насилие, и будет очень много гнева. Поэтому я считаю, что квота дает возможность гармонизации процессов, которые происходят в обществе. Когда четко будет прописана определенная норма, которая должна исполняться партиями, то тогда можно четко посмотреть, как партия лоббирует интересы мужчин и женщин в обществе. Вообще считается изменение качества общества, когда приходит к власти процентное соотношение хотя бы 20 на 80, тогда уже меняется качество отношений в обществе. Но ну, идеально это 50 на 50. Если бы в нашем законодательстве хотя бы было прописано 30 на 70, то я думаю, что у нас бы очень быстро пошли изменения, связанные с качеством жизни. Качество ⁇ это отношение людей к, к тому, чтобы они предпочитали в этой жизни, как они хотят строить эту жизнь. Это в отношении здоровья и образования, и безопасности людей. Качество оно в том, как человек чувствует себя в данной стране. Очень интересный опыт скандинавских стран. В партиях четко есть определенная квота, связанная с участием женщин. Там эта квота, она разная в разных партиях. Они могут меняться. То есть чередование как бы должностей мужчина, женщина, женщина, мужчина. Там обязательно прописано в законодательном поле, что на любую должность это будет государственная служба, бизнес, там обязательно должна быть конкуренция. То есть должны быть представители той или иной стати. Или мужчина, или женщина. И здесь э, не играет роли, кто ты. Э, за, э, кем ты родился, каким ты родился в этом мире. Самое главное это твои интеллектуальные способности, твои организаторские возможности, Твои, твои знания, которые ты я приобрел. И побеждает тот, кто более прогрессивен и более актуален и более качественным в той должности, на которую принимает того или другого человека. И когда я спрашивала, недавно была в Швеции, и мы сейчас делаем шведский проект, Центр навигации для женщин-политиков, это проект, который информационно поддерживает Швеция, которые хотят, чтобы у нас были более гармоничные отношения в обществе. У них сейчас даже нет мысли о том, что так не должно быть. Там общество таким образом уже воспитало себя, оно привыкло к тому, что нет дискриминации в обществе. Если возникает напряжение в той или иной части какой-то группы людей, то обязательно туда входит законодательство, входит общественная организация и решает эту проблему для того, чтобы это напряжение не перерастало в более трагические последствия для страны. Я думаю, что надо нам учиться у передовых стран, тем более, что мы все хотим быть и мы и есть европейцы, но мы хотим, чтобы у нас было качество жизни, как в Европе, с лучшими, с лучшими стандартами, которые есть. Потому что в Европе есть разные стандарты, но мы стремимся к лучшим стандартам. И один из стандартов – это уважение к тому, что ты просто человек, независимо от того, мужчина или женщина. Самое главное – как ты себя чувствуешь в этой стране, как ты нужен стране что ты можешь дать этой страны для того, чтобы она процветала. И я думаю, что мы идем правильно. Я надеюсь, что наши депутаты проголосуют за эти изменения в законодательном поле. Если это не случится, я думаю, мы будем дальше продолжать двигаться в этом направлении. Я думаю, что сами партии должны понять, что все изменилось. И мы не должны относиться э, к никакой категории людей, предвзято и унижать их. Это касается людей с инвалидностью, это касается тех же женщин, которые, извините меня, 64%. Если партия является народной, значит она представляет интересы всего народа. Народ – это мужчины и женщины в обществе. И поэтому все прогрессивные партии, все дальновидные партии, все партии, которые будут иметь поддержку у нового народа Украины, а он новый, потому что идет трансформация, и здесь просыпается и крепнет дух, который дает эту трансформацию, то эти партии, они просто должны решить, что должно быть квота, что женщины должны обязательно быть в списках. Они могут договариваться по-разному. Есть мягкие квоты, жесткие квоты. Если у нас нет жестких через законодательство, то надо применять мягкие квоты. Например, договориться, что каждая, например, вторая женщина будет в списке. Или каждая третья, или пятая. Но не делать так, да, мы исполнили как бы законодательное поле 30 на 70, но 30 мы все-таки запустили тех, кто нам нужен, а 70 мы отдали женщинам в конце списка, которые, возможно, уже никогда не приду. Я хочу сказать, что жизнь теперь не обмануть. И теперь каждый ответит за все, что он вообще в своей жизни сделал. Если э, это, э, если это прогрессивно для жизни другого человека рядом с твоей жизнью, значит, твоя жизнь, собственно, имеет смысл. А если здесь нет прогресса, то если Господний план, который все это формирует в нашей жизни. Надо только не забывать всем нам, которые хотят все-таки, чтобы общество развивалось по-другому, когда мы сейчас получаем новые должности, мы становимся и приобретаем новые щины, не быть людьми прошлого, а надо формировать таким образом взаимоотношения друг с другом, чтобы слышать каждого человека который просит твоей помощи, который стучится в твою судьбу. И прежде всего это услышать и помочь. И вместе тогда мы будем силой. Вот вы говорили о интеллектуальных знаниях, о важных компетенциях, которыми должен обладать современный политик. И э, один из матерей, который дает нам политические партии, что женщина не владеет какими-то компетенциями, что она не владеет знаниями. Как ли это? И что с этим делать? Ну, во-первых, по исследованиям самым последним, женщин с высшим образованием в нашей стране намного больше, чем мужчин. И я, конечно, не думаю о том, что образование дает как качество знаний в нашей жизни. Но, в принципе, если мы никогда не были в обществе, когда 50 на 50 страна управляется таким взаимодействием мужчин и женщин, как мы можем говорить о компетенции или некомпетенции женщин? Давайте попробуем. Давайте попробуем, и я уверена, что именно э, качество женщины, которое э, отличается все равно от мужчины, э, она способствует тому, что намного будет гармоничным отношения во власти и будут более э, человечные приниматься решения. Потому что э, женщина формирует новую мораль в обществе. Она прежде всего, когда принимается решение, она думает о людях и с моментов компетенции того, как она чувствует, будет ли это полезно тому или иному человеку, может приниматься намного правильные решения, чем решения, которые принимаются чисто из головы, не учитывая эмоций потому что мы все живые люди, и нам надо принимать живые и конструктивные решения, которые дадут возможность получить более качественный результат в реальности, чем э, тот, которые потом мы будем переделывать или дописывать какие-то новые инструкции для того, чтобы это было еще более гармонично. Поэтому для того, чтобы понять, сможет ли женщина быть в политике, надо просто договориться и решить для себя, что время уже женщин в политике, оно вот оно, оно уже есть. Поэтому, как бы сейчас многие не сопротивлялись этим процессам, эти процессы просто сметут тех, кто будет каким-то образом стоять на пути вот этого потока жизни, который обозначает в том числе и женщина. Недаром же слово ⁇ женщина ⁇ начинается с буквы ⁇ Ж ⁇ слово жизнь начинается тоже с такой же слова, с такого же буквы. Поэтому жизнь и женщина, это, я думаю, синонимы. Спасибо.